Здравствуйте. Пользуясь предоставленной мне возможностью, хочу обратиться к председателю городского совета Сухомлину Сергею Ивановичу городским депутатам. Завтра должна состояться сессия городского совета. Я просил бы уважаемых депутатов, уважаемого господина Сухомлина вставить повестку в сессии и рассмотреть как первоочередное мое обращение. Я обратился к господину Сухомлину, ко всем городским депутатам с просьбой не заменить длительно, не безотлагательно рассмотреть вопрос о создании городского хосписа. Я считаю, на сегодняшний день это наиважнейший, наболевший вопрос. С созданием городского хосписа мы опоздали уже как минимум на 20 лет. Это бесчеловечно. И большой грех, что в европейском в демократическом государстве в 21 веке в областном центре нет хосписа. Я знаю, у городских и областных властей есть планы по созданию хосписа на базе одного из санаториев, но это очень дорогостоящий и долговременный процесс. Я предлагаю создать городской хоспис в одном из двух заброшенных зданий, находящихся на территории второй городской больницы. Первое это трехэтажное здание бывшего инфекционного отделения, которое городские власти стремятся побыстрее передать в частные руки. И второе это двухэтажное здание бывшего родильного отделения. Я считаю, на сегодняшний день это самые оптимальные варианты в соотношении цена, время и место положения при наличии доброй воли и желания господина мэра, городских властей, активной позиции городских депутатов и общественности, уже к зиме хоспис мог бы принять первых пациентов. Создание хосписа важно не только для... других серьезных смертельных заболеваний, то так или иначе, не дай Бог, каждый из нас рано или поздно может соприкоснуться с этим. Поэтому я призываю городские власти, депутатов, мэра, общественность, неравнодушных житомирян сделать все возможное, чтобы в кратчайшие сроки открыть хоспис, облегчить физическую боль, душевные муки этих незаслуженно наказанных судьбой людей, уменьшить моральное страдание их родных и близких, более важен и актуален этот вопрос для одиноких больных людей. Им тяжелее всех. Я обращаюсь к городским депутатам, к мэрам, к мэру, к городским властям еще раз. Проявите, пожалуйста, сострадание, милосердие. Не откладывайте этот вопрос в долгий ящик. У этих людей нет времени. Для них каждая минута на вес золота. Кроме того, я считаю, что решение этого вопроса очень серьезного и наболевшего для городских властей и депутатов мэра станет первым серьезным испытанием, экзаменом на зрелость, человечность и милосердие. Также я обращаюсь ко всем неравнодушным житомирянам. Поддержите пожалуйста, меня в этом вопросе. Большое спасибо за внимание. Я хотел бы, здравствуйте, уважаемые жители я хотел бы сказать несколько слов по реке Каменка. К сожалению, у нас сегодня с этой рекой катастрофа, иначе нельзя сказать. Река, которая на протяжении многих веков кормила, поила. Росли дети, росли многие поколения, выросли на этой реке, сегодня оказалась в беде. Не может быть европейским цивилизованным жетоном без реки Каменка, чисто европейской. Река Каменка это не только водная артерия, это часть многовековой истории города Житомира. Сегодня и за последние, ну как минимум 25 лет, она превратилась, обмелела, превратилась в болото. Сегодня это канализационный коллектор, но если так дальше пойдет, она будет представлять серьезную не только угрозу не только химическую, но и бактериологическую. Кроме того, она несет свои воды в Тетеры, где отдыхает большая часть житомирян. Для того, чтобы вернуть Каменку к жизни, вернуть ее детям, не надо много. Нужно желание, в первую очередь, мэра городских властей. Нужно дать по рукам, для этого есть все возможности, законы, есть контролирующие правоохранительные органы. Тем, кто незаконно загаживает травят эту реку, сливают туда отходы. Это относится и к частным домам, которые хотят иметь все удобства, а все отходы сливают в реку. Это относится и к производству. Этим вопросом должен заниматься еще очень серьезно водоканал. Еще в декабре месяце я выставил петицию на городской сайт, которая очень, набрал, очень быстро набрала нужное количество голосов. Честно говоря, ответ которые я получил от городских властей, как инициатор на эту петицию, ну, меня расстроил. Получается, что сделано и делается все возможное. Если верить властям, то можно не только купаться, то можно и воду уже пить. Но это является неправдой. Кроме того, мы с Юрием Ващуком, это активист, он очень упорно и долго работает по каменке, стучит во все колокола, но, к сожалению, не может достучаться. Мы написали пять обращений. Одно из них на телевидении. Спасибо вам, вы услышали нас, сделали сюжет. Потом мы обратились также к мэру города Сухомлину, председателю областного Гамашковскому, председателю областного совета э, Лабунской Виктории. Викторовне, также Анжеле Викторовне, также мы обратились к народному депутату Розенблату Борису Соломоновичу. Ну, отписались, а не более того. Обращения наши были в начале января, на сегодня уже заканчивается апрель, но на носу сезон. Ну, Тут же не объяснишь детям, что нельзя туда лезть, опасно купаться. Детям нужна вода. Они растут за это время, купаясь в воде. А если учитывать, что бывают такие аномально жаркие дни, вода просто жизненно необходима. Я понимаю, если бы дети выше указанных чиновников купались в этой решке, вопрос бы решился очень быстро. Я понимаю, в каком состоянии находится государство и Житомир. Я не прошу и не требую, чтобы решку надели в гранитные берега, изделия набережные. Я прошу, сделайте по минимуму. Прекратите слив, нечистот в речку, почистите речку по всей ее протяженности. Но надо, чтобы все было нормально, начать от ее истоков с новополя. Почистить ее углубить, есть где можно. Для начала хотя бы была когда-то плотина, она еще осталась возле военного училища, там больших денег не надо. Восстановить ее, благодаря этому поднимется уровень. Там когда-то был детский пляж, куда приезжала вся бабуня с детками отдыхать. Нужно вернуть этот пляж детям. Там Курсанты военного училища, у них был мостик, они сдавали на ГТО, хватало глубины, чтобы им плавать. Еще одну плотинку можно было бы небольшую сделать в районе польского кладбища. Почистить берега, категорически наказывать, контролировать тех, кто загаживает берега. Убирать там много павших деревьев, кустарники лишние, поубирать, вырезать, сделать зоной отдыха для чулочной, для погуни. Не все могут поехать повести своих детей на моря, не все могут даже отпустить своих детей на тетерев. А хотелось бы, чтобы дети имели то, что имел я. Я на этой реке вырос, я там купался, рыбу ловил. Я постоянно там отдыхал. Лучше пусть дети проводят время, отдыхают на солнышке, в водичке, чем сидят за компьютером. Большое спасибо за внимание. Я думаю, меня услышат.